Всем привет! Сегодня очередная тренировка. Будем бежать 7 километров. Это уже не шуточки. На улице снег. Пояс. Собаки резвятся. И снег идет. Прохладно. Укутались. Поэтому сейчас начинаем нашу тренировку. Полетели. Никакая непогода вас не может останавливать, сбивать с пути. Если вы надумали реально бегать, вот, и хотите придерживаться какого-то графика своего, вы не обращайте на погоду внимания. Дождь, дождь, снег, снег, ветер, ветер. А если вы будете думать, да сегодня снег, наверное, ну, может завтра не будет, уже завтра там пробегут, ничего страшного. Не-не, так не работает. Нужно систематически бегать, и тогда будет результат. Поэтому мы бежим и в снег, и в дождь, и в непогоду. Вот так вот. Бежим, не останавливаемся. Можете, хотя можно в принципе остановиться, там пройтись, грубо говоря, минутку. Это будет то же самое, как цели. Бежите, бежите. Можете остановиться, но не назад пойти, а остановились, отдохнули чуть-чуть, набрали сил и погнали дальше. Все, полетели. Пробежал 4 километра. Вот. Сейчас одну минутку пройдусь. И пойдем дальше. А пока я вам расскажу свои ощущения бега, снег, когда ветер холодный дует. Вот. Ну что сказать, когда идешь против ветра, вообще печаль. Надо полностью закрывать лицо до глаз, чтобы только видно было, куда бежать. Вот. Если и против, за ветром, в принципе, нормально будет. Но опять же скользко, аккуратно на дороге нужно, потому что особенно когда бежишь по дороге, тут кто ездил, знает, как оно колбасит. Так же самое и ты бежишь скользко, можешь упасть. В общем, аккуратно. Это тоже доставляет своего рода такой дискомфорт пробежек, потому что неудобно бежать. Ты все время стараешься как-то ногу поставить правильно, чтобы не упасть и бежать. Уже когда 4 километра пробежал, начинают потихоньку болеть коленки, хотя я их уже и перемотал. Не знаю, поэтому вот сейчас я выбрал минутку пройтись с вами, да, и рассказать свои впечатления и вообще ощущения. Вот. Ну все, хватит нам тарахтеть. Побежали дальше. Километров. Пробежали 7 километров с 50
25 минут, 864 калории. Вот. Ну как бы так. Сейчас я с ветра выйду и расскажу вам все. Забыл вам сказать, после того как побегали, обязательно нужно, не пробежал, ты тупо встал и все, отдыхаешь или сел, еще хуже. А нужно пробежал и прошелся минут 5, можно еще пройтись. Вот, ну это если не сильно холодно, конечно, чтобы когда мокрые, чтобы вы не заболели. Поэтому если позволяет погода, лучше пройдитесь. Это ускоряет метаболизм. Для организма лучше вообще. В общем, пробежал я 7 километров. Я вам хочу сказать, 7 километров уже реально тяжко. Надо или... Так, фу. Меня тут убийца. Ну. Ненормальная. Фу. Короче, пробежал я 7 километров. Я вам хочу сказать, через, ну, грубо говоря, через день это не так просто. Вот. Ну, мы бегаем. Да, Ричик? Мы бегаем. И собаки. Пробежались. Все хорошо. Размялись. Поотжимались. Кому понравилось, комментируйте. До новых встреч. Всем спасибо. Пока-пока.